Всем привет! Сегодня я вам покажу, как скрафтить костер на проекте Arma 3 Tyrannus RP. Для этого заходим в меню, нажав на клавишу Y, и переходим во вкладочку Крафт. Здесь выбираем предметы, выбираем костер, и мы видим, что нам требуется для этого. Для этого нам требуется одно бревно и спички, которые мы покупаем в магазине. Спички мы покупаем в магазине, соответственно. И покупаем топор для того, чтобы добыть бревно. И, соответственно, едем за деревом. Найдя дерево, мы начинаем его ломать. После того, как дерево падает, мы получаем 3 бревна. Мы их забираем и идем крафтить наш костер. Нажимаем крафт. Вот он скрафтился и упал нам в инвентарь. Открываем инвентарь и выбираем место, куда ставим его. Вот он у нас появился за спиной. Мы можем как потушить его, так же обратно сжечь. Нужен он для того, чтобы жарить мясо, а также рыбу. В принципе, на этом все. Спасибо за просмотр. Удачи. Бабулька может щи нагадить, не дай бог, конечно. Просто ее надо замаслить, вот в чем дело.